И это третье видео на моем канале. Сегодня у нас реакция на приколы с животными. Где-то видео 2 будет, может 1, но большое. В общем, сейчас я закрою дверь, она там открыта, вот вы видите, вот там. И мы начнем. Ну все, я вроде все сделала. Дверь у меня сейчас закрыта. Ну что, смотрим? И немножко-то. О, buddy. Это не очень смешно. В этом видосе это было ужасно. Во-во-во. Что? Ничего не делай. Это отсюда. Странная собака. Пиксар. Маскировка какая-то. One of 500 birds that are being judged today at the show. What? Классно. Поправь. Он его просто закопал. О, долго открывать-то буду. Шаги. Делай шаги и получи гиги. Гиги. За шаги. Получи гиги. За шаги. Гиги. Это на машине. Вот так ты можешь. From the pain, taking my message from the
на Сибвее. Кот умеет на Сибвее кататься. Я даже не умею. Ну нет, я чуть-чуть умею, так реально давала. Капельку. Ни хрена. Даже мой я лучше вебку передвину. Оп. Другое дело. Вот это точно дает. О, Уэстед. Попный диджей, шикарно. У Эдисона, вот я его смотрел, да? У него тоже был или есть осел. Также. А у меня иногда так зомби в майне крутится. Вот так. Ну, продолжаем что. Okay, Google. Good job. Окей, Google, такой. А приболел немного. Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел? О, Run. I'm just gonna eat my cheeser. If I just believe it, there's nothing to it. I believe I can fly. You raise me up so I can stand on my. Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, alte Gang, 7, 8,
Типа реакция моего кота, когда я грызу ручку. Да. Я сейчас. Ждите. Так, ребят, здесь запись идет. Продолжаем смотреть. Это Лунтик! Это Лунтяй. Все. Все. Ладно. Было хорошо. На хорошей минуте мы и закончим. Ну что ж, дорогие друзья, с вами была Милена. Подписывайтесь на мой канал. Сделайте так, чтобы красная кнопочка подписаться была серой. Поставьте огромнейший палец вверх. Но я с вами прощаюсь. Всем удачи и всем пока.